Всем привет! Сегодня готовлю рыбу с овощами, запеченную в духовке. У меня скумбрия, вы же можете взять любую другую рыбу на ваш вкус. Список ингредиентов я, как обычно, оставлю в описании под видео. Для начала приготовим овощи. Кабачок, помидоры и перец крупно нарезаем. Добавляем к овощам соль, перец, вливаем немного растительного масла и аккуратно перемешиваем. Готовим маринад для рыбы. Чеснок пропускаем через пресс, добавляем к нему соль, перец, растительное масло, лимонный сок, розмарин и тимьян и перемешиваем. Рыбу хорошо смазываем маринадом со всех сторон. Форму для выпечки смазываем небольшим количеством растительного масла, выкладываем скумбрию, распределяем овощи и отправляем в разогретую до 190 градусов духовку минут на 30-40. Вот и все, наш обед готов. Рыбка получилась очень сочной, ароматной, нежной и, конечно же, вкусной. Обязательно попробуйте этот простой рецепт. Спасибо за просмотр. Подписывайтесь на мой канал, если вы еще этого не сделали. Пишите в комментариях, понравился ли вам рецепт. А я желаю вам приятного аппетита, хорошего солнечного дня и прощаюсь до следующего видео. Пока!